Всем привет! Сегодня Бубу играем. Так, ну что, котик у нас хочет кушать. Так он грязный, его надо было помыть. Маша его решила срочно покормить. Чем ты его кормишь? Перцем? Давай чем-нибудь полезным. Хлебушком. Ой, как он рыгает, слышь, яичницей. Котик покушал, зубки не успели мы ему почистить, он у нас заболел. И мы его опять повели к стоматологу, да, Маша? Ой, ой, как... О, чего только у него в ротике нету, да? Еда, да, между зубами еда у него стала какая-то красная, желтая, вон зеленая еще. О, молодец, Машенька. Маша ему достает специальным инструментом каким-то, да? Остреньким. О, у него там еще... О, фу, какой звук противный. Фу. Ужас. Какой противный звук. Это машина сверлильная, да, Маш? О, еще не долечилась дырочка. Так, давай другую лечим. Ай, мне самой противно. Маш, смотри, как сверлит она сильно. Но зато зубик какой стал здоровый, да, милый. Маша сверлит. Сейчас все зубы вылечим. Еще, подожди, Маш, там ему пинцетом надо достать. Перья, где-то перьев нахватал. Кость. И что еще? О, ура! Он выздоровел. Да? Вылечили мы ему зубки. Нахулиганил опять котик у нас. Котик опять набросал в поликлинике бумажки. И цветочки тут полить надо. Ух ты, здорово. Все цветочки у нас хорошие стали. Котик у нас... Маша, он еще не накушался, смотри. Его еще нужно покормить. Маша открыла шкафчик, там лежит мука, чашка, миксер для взбивания, да, водичка. Ты будешь хлебушек делать, да, Маша? Маша решила котику приготовить сама вкусный хлебушек и покормить его. Что сейчас? В муку добавляем водичку, но это не совсем мука, это специальная мука для приготовления хлеба. Вот сейчас Маша взбивает миксером все. О, готово тесто для хлеба. Ты открой вначале. Вот. И сейчас его надо в печку поставить, чтобы хлебушек испекся. О, съел. О, и спасибо не сказал. Котик. Надо говорить спасибо. Ух, какие тут, Маш, подожди. Дай посмотрю. Какие тут пирожные красивые, да? Ну-ка, тут у него еще мороженка. Смотри, какая классная. Он еще и спать у нас захотел. Все, он наел. Ой, он наелся. Он хочет спать, но мы сейчас сделаем один фокус. Да? Маша, он не будет сейчас в игры играть. Он хочет спать. О, ой, это у него в комнате такой бардак. Подожди, не успела посмотреть. Ну-ка, котик. О, паутина. Давай посмотри в шкафчике. Да, вот раствор, чтобы ему расхотелось спать. О, все, он хочет играть, да? Мы пойдем с ним играть. Во что мы будем играть? Вот в эти. Соединять. Тут надо такая игрушка, что нужно соединять котиков. Маш, тут вот так, по вертикали. Во.
А сейчас этого не соединить уже. Подожди, надо этого по новой. Вот, раз, два. Давай быстрее, быстрее, быстрее. Ура! Я тоже хочу. Давай. Тяни, тяни, тяни. И молодец. Так. И вот так. Молодец. Так, давай следующий уровень. Надо по прямым углам тут ходить. Вот, молодец. И вот так, умничка. Давай зеленых, желтых, зеленых. А желтых так не получится соединить. Потому что сейчас вот эти он нам не даст соединять. Поняла? Вот. Давай в какую-нибудь другую игру поиграем. 4 монетки мы заработали. Так, ну что, Машенька выбирает другую игру, какую хочешь. Про что? А смотри, тут дальше у нас еще есть игры. А Маша у нас любит играть. Ты в легкие хочешь или в сложные? А? Тут надо в парные картинки играть, угадывать. Ничего тебе как везет-то. Маша с первого раза все угадала. Молодец, 6 монеток заработали. Так, ну что, давай посложнее, может быть? Или ты хочешь самый легкий уровень? Ты чего? Маш, запоминай хотя бы. Молодец. Это пироженки. Молодец. Ура, мы все открыли. Да, все карточки. О, повезло. Нет, сейчас. Молодец. Ура! Так, ну что, пойдем, может, погуляем? А, давай проверим на огороде. Мы много-много туда посадили всякого, да? И мы идем на огород с котиком. У котика тут большой огород. И проверять, созрело у нас что-нибудь или нет. Яблочки. А персик не созрел еще. Ну-ка, а что ты тут посадила еще? Ну-ка, что у него? Здесь у нас растет малинка. Она еще тоже не созрела. Котик, давай посмотрим, что у тебя тут. Капусточка тоже, она маленькая, еще тоже не созрела у нас капуста. Ой, что это за звук был? Я ему купил белый телефон. Белый. Вот это. Так, Маша ему какие-то покупки делает. Да, Машенька, какие покупки ты делаешь? О, слушай, какая красивая красная футболка. Может, ему красную купить? Какие тут еще есть? Давай посмотрим. Ух, зелененькая, розовая. О, понравилось ему. Ну как? Нет, он не хочет без нее ходить. Смотри, ты выключаешь ее. Ему без нее, смотри, он какой недовольный. Ему без нее не нравится. Ну-ка, о, Грейт, он говорит, отлично, мне нравится такая футболка. Ну-ка, давай дальше посмотрим еще. Ух, какие. Но эти мне что-то не очень нравятся, да? Вот это мне. Ну-ка, ему... О, смотри, ему нравится, какой он довольный. Ну-ка, давай еще. О, не нравится. Это нравится, смотри. Он футболист в ней, это футбольная форма написана. Вот. Это то, а это баскетбольная форма. Вот, ты купила ему. Что он в баскетбольной форме у нас будет ходить теперь, да? Ну все, хорошо. Пойдем дальше. Вот такой бантик. Ему, по-моему, к ней не подходит он. Давай посмотрим. Маш. Грейтон говорит. Так. Ну что? Может, ему, кстати, белый бантик подойдет? Посмотри. Ух ты. Ну что, купим такой?
Все, купили ему белый бантик. Сейчас он у нас в новой одежде, да, Маш? Вот. Ну что, куда идем? Покупала ты ему всего. Ты какой ему телефон-то купила? Белый? Да. А, ну так он у нас сейчас с белым бантиком в форме и весь такой. Почему он грязный у нас? Может его помыть, а уже? Он в такой красивой одежде ходит грязный, неумытый. Маш, где-то мы гуляем. Сейчас в озеро плюхнешься. А, ты его решила... А, на лодке? Классно. Котик у нас на лодке плывет по озеру. И чего-то он не хочет. Ну-ка. Он сам будет ловить. А, он сам будет ловить? О, нам подмигивает он, да? А тут смотри, какой вулкан, кстати. Ну что, поймается рыбка у него? Нет, не поймается. А что надо сделать, чтобы рыбка поймалась? А, это в игру, наверное, надо поиграть. Да, с рыбками? Ну-ка, давай мы чего-нибудь поделаем. Так, котик, ты чего рыбку не ловишь у нас? Ну, давай. Давай тут куда-нибудь потыкаем. Ой. Ой. Это мы игру включили подлодка, да? Надо погружаться и собирать монетки. Вон монетки. О, сколько. Это не монетки, а жемчужинки. И чем больше ты жемчужинок собрал, тем больше монеток тебе дают, да, Маша? А все, мы уже уткнулись там куда-то. Тут рыбы страшные, кстати. Вон проплыла одна страшная, зубастая. Они могут съесть. Да? Собирай монетки, пока рыбок нас не... Нас она хочет... Ай, какая зубастая, съела. Но мы все равно 12 монеток заработали, да? Давай еще раз. Боишься рыб, Маш? Таких зубастых вообще. Ты как пираньи какие-то. Зубастые. Вторая жемчужинка. Третья. Давай, еще. Ой, там еще зубастая акула. Каракула. У нас воздух сейчас закончится. Собирай монетку. Не успела. Съели нас. Еще раз попробуем. Да. Ну, котик, давай. Давай в ту сторону сейчас поплывем. Хорошо? Так ты вниз вначале опускайся побыстрее. И собирай монетки. Так. Еще жемчужин. Это не монетки, это жемчужинки, но нам... съела нас каракула. Пока ты съела, она тебя съела. Она съела, да, нельзя тут. Все, поиграла? Ну все. Ну что котик-то у нас делает? Ну-ка, а тут интересно, можно на этом кустике что-нибудь посадить? Давай потыкаем. Нет, кустик нам... Ой! Кустик не дает нам ничего на нем садить. Вот, и сейчас мы что? Давай котика помоем, Маш. Давай помоем его. Это тоже наш друг. Да, и пойдем. А, кстати, у нас миссия дня. Давай прочитаем, что нам нужно сделать. Миссия дня. Выпей зелье снижения счастья. Ну, давай выпьем. У нас есть оно интересное, это зелье? Чтоб счастье снизилось. Ой, котик, подожди. У нас нет такого зелья. Давай мы его сходим, купим. Да? Да. Вначале. Так, пойдем. Вот зелья здесь продаются. И вот зелье снижения счастья. Вот оно. Давай покупаем его. Вот. Давай возвращаемся обратно, да? Так, и выпиваем. Давай, ищи его. Вот. Вот это. По-моему, оно. Ура! Миссия дня выполнена. Мы молодцы. Ой, мышь у нас тут бегает.
такой недовольный, ему не нравится мыться, да, Маша? Ой, это откуда выпал? Это у нас был спрятанный, что ли, в шкаф? Нет, это он просто выпал откуда-то из... Вон. Да, ну все, мы его собрали теперь. Пусть пока нам не нужен. А, давай мы на все нажмем, чтобы у нас все полные были. Давай. Давай нажимаем на вот это, чтобы улыбочка была. Надо нажать вот... Нет, Маш, надо нажать на зелье. Давай, нажимай. Да. О, она наоборот меньше стала. Кошмар, мы не то наделали. Вот надо на эту улыбочку было нажать. Нажимай. О, видишь, заполнилось. Сейчас надо нажать на что? Чтобы он наелся. А, или давай вот на сердечко, чтобы сердечко было полное. Ура! Давай вот, чтобы он спать не хотел, вот на это нажимай. А еще чтобы... А едой мы его так накормим. Давай едой. Давай накормим. Маша ему купила такой красивый белый сотовый телефон. Ну давай, корми его чем-нибудь, чтобы он наелся. Ты хочешь полезными его? Ты все его перцами кормишь, дай ему хотя бы клубничку или бананчик. Не хочет? Ничего себе. И это не хочет. Ананас съел, надо же. Ну-ка. Все наполнены. Может, молочка? Да, все у нас наполнены, на другой уровень мы почему-то не переходим. О, заболел он у нас. Маше очень нравится его лечить. Ау, ему больно, у него зубочки опять заболели, да, наверное? Да, точно, зубки заболели. Да. Ему больно. Когда болят зубки, это очень больно, да, Маша? Да. У Маши тоже болели зубки когда-то? Маша выдирает ему гнилые зубы. Что ты делаешь? Свинью. Маша сверлит ему зубик. Ой, какой звук, да, Маш? Еще третий зубик мы ему просверлили, вылечили его. Сейчас уберем пинцетом. Что убираешь ты? Перышко, да? И что это? Косточка застряла. Все, котик довольный, ура! Опять нам бросал банан. О, 2 банана когда-то успел съесть и все бросил. Котик, бананы нужно бросать куда? Маш, куда нужно бросать? Мусорку. Кожурки от бананов. Мусорку, конечно, котик. Ура! Цветочки полили. Они у нас стали красивыми. Спать пусть он отдохнет у нас. Он чистый, накормленный. Маша ему зубочки сейчас почистит. Вот. Можно его, кстати, причесать еще, Маш. Смотри, тут есть расческа. Ой, смотри, он замурлыкал. Давай. Он как замурлыкал, ему так нравится. Вот. Ну все, спать он у нас. Он в туалет-то не хочет. Маша, давай мы его положим спать. Так, где у нас? Спальня. Ой, уровень 26 у нас, да? Да. Так, ну что, положим спать котика. Котик, иди отдохни, поспи. Все. Ну все. Давай скажем ребятам. Ну что, всем пока-пока. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и пишите комментарии. Во что нам еще в котика поиграть? Какие тут интересные, да, есть
секретики. Во Да. что тут можно еще поиграть и куда котика сводить? Ну что, пока-пока!